Ребята мои. А теперь я сейчас буду пробовать эту штуку, потому что этот худок я уже попробовала, у меня видео не застегнуло, к сожалению. Хрень полная. Давайте вот эту штуку вырубим. Я понимаю, так будет. И какая это же штука? Понятно. Это волос. Закончилось? Что-то мало. Не помню. О, смотрите. На название вам скажу, что это попробую. Чупики. Чупики такой.